Madem bir şeyler yaşandı, bu denklemden biri çıkacaksa ben Emre'nin çıkmasını tercih ederim. İyi fikir. Ben mehir isterim. O gün kafeye gelip normal bir hayatım olacak mı diye sormuştunuz. Sana rağmen yaşıyorum Sevim Hanım. Benim rızam yoksa kart da yok, para da yok. Adadaki arsa geldi aklıma. Adada arsanız yok ki, hepsi satıldı. Yengem daha hiçbir şeyini satmadı. Здравствуйте, дорогие подписчики! Добро пожаловать на наш канал. Не забудьте подписаться на наш канал, чтобы получать уведомления о новых видео. Давайте вместе посмотрим, что произойдет в новой серии. Одобрит ли Хулья близость Аслы и Араса и вместе с Арасом уберет Эмре? Что предпримут Эмре и его мать Севим, когда Эмре предъявит необоснованные требования, чтобы Аслы ушла? Что скажет Севим, когда Аслы спросят Севим о своих последних обидных словах? Как разрешится денежный вопрос между Фиген и Рейхан? Сможет ли Рейхан продать свою землю, не найдя денег на свадьбу Аслы? Было ли имущество Рейхан продано без ее ведома? Станет ли Метин на сторону Рейхан или ее матери, Фиген, в этом споре? Расскажет ли Метин Рейхан, что всегда был в нее влюблен, и бросит ли свою жену Мирьем? Кто прислал Бирджик угрожающие сообщения? Узнают ли Арас и Аслы, кто прислал угрожающие сообщения и потребовал денег? Чем Фиген будет угрожать Арасу, чтобы тот не рассказал, что вещи его тети Рейхан проданы? Сможет ли Рейхан помешать Мирьем постоянно угрожать Рейхан? Сообщила ли Аслы Арасу о своих отношениях, чтобы порвать с Эмре? Когда Эмре напал на Араса, Арар ударил Эмре до потери сознания, чтобы защитить себя. Умер ли Эмре? Все это и многое другое в этом видео. Если вы предпочитаете, чтобы Эмре не умер, а просто исчез из жизни Аслы, а Арас и Аслы признались друг другу в любви и начали новую жизнь, не забудьте поставить лайк и поделиться нашим видео. А теперь перейдем к анализу, приятного просмотра. 5-я серия Черпынте Полп станет поворотным моментом, полным эмоций и интриг. Нескрываемые чувства Аслы и Араса друг к другу станут еще более очевидными, но эта близость вовлечет всех вокруг них в ловушку. Хулья Ханем заметит интерес дочери к Арасу и решит воспользоваться этим в своих интересах. Поначалу разгневанная на Араса, она изменит свою позицию, узнав о планах Эмре увезти Аслы в Данию. Не желая отпускать дочь, она попытается заключить тайный союз с Арасом. «Будущее моей дочери в твоих руках, просто не пускай этого парня в свою жизнь», скажет она Арасу. Таким образом, хотя Хулья Ханем, казалось бы, одобряет сближение Аслы и Араса, на самом деле она использует эти отношения себе на пользу, стремясь полностью оттеснить Эмре на второй план. Для Эмре ситуация станет еще сложнее. Чувствуя, что Аслы теряет к нему интерес, Эмре выдвинет неожиданные требования, чтобы составить ей компанию. Он не отпустит Аслы, даже вовлекая в это свою мать Севим Ханем. Севим Ханем, понимая одержимость сына Аслы, пойдет к Рейхан Ханем и скажет ей: «Держи свою дочь подальше от моего сына», но эта конфронтация обернется против него. Ведь как бы Севим Ханем не обвиняла Аслы, ее сын все равно смотрит только на Аслы. Эмре наконец снова загонит Аслы в угол, но на этот раз терпение Аслы лопнет. Аслы скажет Севим Ханем последнее обидное слово, которое она ему сказала: «Ты никогда не будешь достоин нашей семьи». Резкий выпад Аслы сокрушит гордость Севим Ханем, но она не отступит. «Ты губишь жизнь моего сына», — скажет она. Это заявление заставит Аслы выплеснуть весь гнев, копившийся в ней годами. Теперь она будет бороться не только за любимого мужчину, но и за свою честь. Тем временем финансовый спор между Фиген Ханем и Рейхан Ханем обостряется. Рейхан Ханем никак не может найти необходимые деньги на свадьбу Аслы. Фиген Ханем оскорбит ее, сказав: «Нашу семью позорят из-за твоей дочери. Ты все еще просишь у меня денег». Рейхан Ханем скажет: «Мне нужны деньги не для дочери, а для чести моей семьи», но Фиген Ханем ее не послушает. Годы дружбы быстро перерастут во вражду. В крайнем случае Рейхан Ханем решит продать землю, зарегистрированную на ее имя. Однако все пойдет не по плану. Она обнаружит, что земля, которую она хочет продать, уже продана другим. Это станет для нее огромным потрясением.
Она будет глубоко потрясена и спросит себя, как эта продажа может быть осуществлена без моей подписи, но правды она так и не узнает. Фиген Ханем уже оформила документы, чтобы Рейхан ничего не заметила. Метин Бей окажется в центре этого конфликта. С одной стороны его мать Фиген Ханем, а с другой Рейхан Ханем, которая когда-то так тронула его сердце. Хотя поначалу он, казалось бы, готов встать на сторону матери, его решение изменится, когда он увидит отчаяние Рейхан. Чувства, которые он подавлял годами, выйдут на поверхность. Метин Бей наконец скажет Рейхан Ханем: «Я люблю тебя уже много лет». Это признание одновременно удивит и глубоко потрясет Рейхан Ханем. Однако брак Метин Бея сделает эту любовь невозможной. Тем не менее, Метин Бей всерьез задумается о разводе с женой Мирьем. «Я хочу жить своей жизнью», принимает он это решение, но Фиген Ханем не позволит ему. Тем временем источник угрожающих сообщений, которое получает Бирджик, становится все более загадочным. Арас и ослы расследуют эти сообщения. То, что поначалу кажется проблемой долга, на самом деле связано с внутренним конфликтом в особняке. Арас считает, что сообщение отправил кто-то из сотрудников, но в конечном итоге ситуация оказывается гораздо мрачнее, чем кажется. С помощью ослы они найдут улики, указывающие на то, что отправитель – кто-то из приближенных Рейхан Ханем. Фиген Ханем попытается заставить Араса замолчать, чтобы предотвратить разоблачение. Узнав, что имущество Рейхан Ханем продано, Арас скажет Фиген Ханем: «Ты подписал эти документы». Фиген Ханем пригрозит ему: «Если заговоришь, я раскрою прошлое этой девушки». Эта угроза свяжет Арасу руки. Мирьем продолжит подрывать авторитет Рейхан Ханем. Но на этот раз Рейхан Ханем не будет молчать. Она открыто пригрозила ему: «Если ты еще раз упомянешь мое имя, я уничтожу тебя твоей же игрой». Это заявление напугает Мирьем, но не остановит ее. Ведь у Мирьем появится козырь, который потрясет Рейхан. Тем временем ослы будет подавлена всем происходящим. Чтобы окончательно избавиться от Эмре, она найдет решение, признавшись ему в своих отношениях с Арасом. «Я люблю Араса», — скажет она. Это признание сведет Эмре с ума. Он хочет поговорить с Арасом лицом к лицу. Не в силах сдержать гнев, он нападает на Араса. Арас инстинктивно пытается защитить себя, и Эмре падает на землю. Арас пытается встряхнуть его, крича: «Смирись», но Эмре не двигается. В финальной сцене серии ослы с ужасом смотрят на Араса. Руки Араса будут в крови. Хулья и Рейхан примчались на место происшествия под вой сирен. Тело Эмре, лежащее на земле, станет поворотным моментом, который радикально изменит жизнь каждого. Арас будет признан виновным, а ослы окажутся в центре этого инцидента. На этом мы завершаем очередной анализ. Вы можете поделиться своим мнением в комментариях. Не забудьте подписаться и включить уведомления, чтобы не пропустить новые видео. Увидимся в следующем видео. Береги себя. До свидания.